Ну что, всем здрасте, всем привет. У нас тут уже практически ночь на дворе, но вот я увидел сегодня ролик. Как вы знаете, совсем недавно, ребят, записал ролик про VIP-такси с каналом «Таксуем на Майбахе». Как известно, наверное, уже многим история имеет продолжение. Продолжение части я разобрал на стриме на ютубе. Кто не видел, я думаю, там найдете. Но это вот, я так понимаю, прям исчерпывающий ролик, который, в общем-то, сам уже автор канала нам изложит. VIP-такси. Псевдоугрозы кидал, таксуем на Майбахе. Я так понимаю, у нас продолжение какого-то неслыханного аттракциона. Ну, давайте посмотрим, послушаем. Все-таки 2158 год на носу, но сейчас это самое актуальное, да, вот это угрозы, все дела. Вот, в общем, располагайтесь поудобнее, чай, кофе, телеграм-канал Heart Insight, все знаете, подписываемся, все самое свеженькое, движ Париж. И, кстати, хотел бы сказать то, что уже 30 числа, 30 июля, выйдет, ребят, наш первый такой крупный, наверное, да, ролик. Сегодня я его пересмотрел с поездкой в Дагестан. Ролик получился очень атмосферный, и в него вложено очень много денег, сил. Я очень надеюсь, что, несмотря сейчас на довольно сложное время на ютубе, вы его оцените, ну и завезете лайкосы. Буду вам очень благодарен. Смотрится на одном дыхании, очень много юмора, так что настроение вы себе там поднимете 100%. Сегодня уже все согласовали в монтаже, так что 30 июля ждите в субботу. Я думаю, часов в 6 вечера. Поехали. И в мой адрес поступало... Чуть-чуть рекламку, ребят. Всем привет. После публикации предыдущего ролика «Кидало VIP-такси» в мой адрес поступало очень много угроз со стороны лиц, которые мне не оплатили поездку. После публикации примерно через час мне начал написывать один из... Мы это видели, да, в телеграм-канале. Тогда у меня весь канал взорвался. Личка на стриме. Ребята писали, посмотри телегу автора канала. И мы, конечно, были очень сильно удивлены, потому что очень много неожиданных таких поворотов, моментов мы увидели, услышали. Так что я думаю, он сейчас о них обязательно скажет. Кидаков. Сначала он начал получать с извинений, потом с псевдоугроз, потом уже пошли угрозы. Давай я тебе кое-что скажу. Мне просто терять нечего. Вот, совершенно терять нечего. Ну, встреча у нас с тобой будет по-любому. Я тебе за это обещаю. Увидишь, что будет. Ничего не скажу. Вот машину пойдешь парковать. Так о чем мы? Вот, и бывает, что-то случится. Все голосовые сообщения, которые мне присылали в личку, успевали быстренько потереть. Но я успел их сохранить и опубликовал все в своем телеграм-канале. Если я здесь сейчас начну рассказывать об этом, наверное, и все публиковать, ролик затянется, наверное, на час. Так что, кому нужно это... Да, гляньте, много интересного увидите. Вы можете перейти в канал, посмотреть. Я честно скажу, вы будете в шоке. Также на ролик была кинута жалоба за нарушение конфиденциальности. Ну, конечно, после того, как кинули меня, свои лица не хотят они показывать в кадре. Что же я могу сказать? Ну, если алгоритмы ютуба посчитают удалить данный ролик, да и хер с ним. Кто захотел его увидеть, все увидели. И также уверен, что многие его и сохранили, скачали. Не забывайте переходить в телеграм-канал и желаю... Я думаю, его перезальют миллиард раз по разным пабликам и везде, где только можно, так что это так не работает. Это так не работает на ютубе. Вам приятного просмотра. Ребятушки, кто смотрел последний ролик, помнит мадемуазель Валентину, которая морозилась с запчастями, и я про нее рассказывал. Кто не помнит, я оставлю ссылку здесь сверху. Так вот, после ролика, естественно, ее осадили все люди, начали писать, звонить. Одному водителю она должна была... Если честно, я пропустил этот момент, но окей. Прокладки на автомобиле. Будет посмотреть. Она ей написала, и в ответ получила вот такое вот сообщение. Я еще раз повторяю, я еду с Калуги. Часа через 2 я оставлю твои прокладки. Блядь, не трогайте меня! Не трогайте! Блядь. Речь идет о том, что этому пидору я ничего не должна. Он снял ролик и выложил на YouTube. Мне рвут телефон, мне пишут в WhatsApp, мне звонят, блядь. Если у меня сейчас, сука, доведет до больницы, я его собственными руками, тварь, придушу. Я тебе клянусь. Слушайте, что-то по ходу дела интересное. Какая-то woman moment какой-то лютый. Надо будет глянуть, что-то тоже какая-то карусель лютая была. Клянусь,
Я нашел также в чате из защитников ее, каких-то знакомых ее людей, которая мне звонила даже, мы с ней разговаривали. И вот она даже в чате написала о том, что муж у нее, проблемы в семье какие-то, но я считаю, что... Я упустил какие-то просто этот её момент, семейные походу дела, что-то там проблемы она какая-то должна была. решать сама, да? И водитель тут при чем-то, она им должна запчасти, так пусть она или делает возвраты, если не смогла осуществить доставку запчастей, или просто эти запчасти отдает. Но, не знаю, прикрываться там, то, что у нее там муж плохой или детей много, это не совсем правильно. Что я могу сказать? Если вас, Валентина, не устраивает муж, то я вам могу найти альтернативу. Алло, приветствую, это Василий. Неплохой дуэт у вас получится. Якобы вы берете деньги за запчасти, какое-то время пользуетесь деньгами, потом вам звонит клиент, а трубку поднимает Василий и говорит: Меня вот сейчас коротко на стриме, кстати, стримлю я на платформе ВАС, ссылочка внизу в описании, также стримлю, да, так что заходи, там добавляй канал в избранное. К чему говорю? Говорю к тому, что, я так понимаю, мне вот в чатике подсказывают, что она водителя кинула на запчасти какие-то, да, там прокладки для автомобиля, еще там что-то, короче, какая-то карусель. Ну, я пока не знаю, но по ходу дела что-то очень веселое, очередное. Очередная... Мужик похож на каких-то наебщиков, ну, ёбаный. так что смотрите, если что, обращайтесь. Нового мужа вам тоже найдем. Еще забыл дополнить, что Валентина подала жалобу на мой ролик, и ее знакомая мне сказала, что: Евгений, то, что вы показали лицо Валентины, это наказуемо. Но я могу в ответ лишь сказать другое, что если все вместе соберемся, водители, да, потому что, знаете, вот водителей собрать и пойти написать коллективную жалобу, это не так сложно. Но вот собраться всем им почему-то всегда как-то сложно. Легче будет написать коллективную жалобу о мошенничестве, тогда это уже будет не наказуемо, а уголовно. Это вот наказуемо. это уже, Так да. что все сами думайте. Давайте Если побегаем докажут, да. по судам, если вы так хотите. Больше не хочу возвращаться к этой теме, просто ее много сильно обсуждали. Знаешь, чувак, да, поработал в такси? Просто человек, который занимается своей работой. Просто приключения на приключения какие-то начались. Дали в Телеграме, да, и, ну, вот закрыть из своих уст я как бы должен. Брат, не убивай, брат. Деньги возьми. Бежать. Надо не забыть лайкосик поставить. На канал я подписан, колокольчик у меня звонит. Ссылочку, кстати, на оригинал, ребята, оставлю внизу в описании. Обязательно тоже поддержите ролик пальчиком вверх. К счастью, на этом моменте нам кинули АП, поэтому расскажу анекдот. Котов заводят, если хотят давать любовь, собак, если хотят получать любовь. А у хомяков роль совершенно библейская — показать детям смерть. На этом моменте Платин говорит: «Я старый». Значит, так, продолжим. У Чукчи сломался будильник. Он идет к часовчику Чукчи, который открывает часы и видит внутри дохлого таракана, застрявшего в механизме. «Они не будут больше ходить», — говорит часовщик. «Почему? Механик умер». Так, все, видос продолжается, приятного просмотра. Плюс уши, да. Ко мне, нет? Музыку будешь слушать, ну? Да. Свою? Нет, вашу. Прикольный переход. Так, ребятушки, ресторан Семифреда, платная парковка. У клиента наличка. Сказал, что оплатит. Здравствуйте. Смотрите, вот где Rolls-Royce стоят, вот туда сейчас подъедете, можете... Где Rolls-Royce стоят. Ребят, в комментариях, как всегда, уже по старой традиции, там на ютабе, ну, напишите чисто лайк на ролик в комментариях. Просто модель Rolls-Royce, я не разбираюсь, я обычный стример с Подмосковья. Вы будьте добры, ну, на каких вы Rolls-Royce катаетесь? Просто, ну, чтоб я знал. Ну, и там плюсик, там поставьте там. Ох уж эти Rolls-Royce, да. Угу. Пожалуйста, передние Так сиденья чисто. подготовить, там охранник сядет, если можно. Хорошо. И еще попросить, чтобы сзади музыка не играла, только спереди, чтобы там они там будут сидеть, общаться. Да, она и так. Могу вообще не включать ее? Или как? Не, ну для фона пускай спереди играет. Ну, она сюда стоит просто наверх. Вот. У меня примерно вот здесь вот. Ну, типа ну, точка. нормально, да. Я вот до этого мы ехали, сейчас я договорю, потом Да. поедете. Я за вами. Но бизнес-такси, так что здесь, как бы, извините, на Майбахе, да, он должен все предпочтения клиента учитывать. Это есть такое, да. Здесь никакого пафоса, ничего, это просто люди вызывают дорогое такси, имеют на это право, я считаю. С вами поеду на своей машине. Угу. И если можно попросить, чтобы телефон не висел там.
Ну вот здесь он внизу будет навигация и все. Да, и все, в Батлер поедем. Вот там тогда развернитесь сейчас. Не, ну, у богатых свои причуды. Окей. Не, ну факт, да, это можно так. Заказ вышел на 2100 рублей, а дали мне 3000. То бишь получается 900 рублей чая. «16 тонн у вас? Да. Музыку будет слушать? У нас там ресторан, по-моему. А, вы радио хотите? А если там сейчас концерт? Там обычно. Блин, мы опять туда не попадем. Попадем. 15 тонн, по-моему, клуб. Называется в Москве. Я там не был, но что-то на слуху. Сейчас с Ходынского бульвара до клуба Looking Rooms падает заказ, написан комментарий. Перевод, ну то бишь перевод, наверное, на карту. Я принял заказ, поехал, отменили. Потом вызывают снова, уже безналичный заказ, и снова отменили. Не хотят со мной ехать, если 2 раза отменили заказ, там моя фотография высвечивается. Или если перевод на карту, то бишь в конце поездки, там можно сказать, я сейчас оплачу и также убежать, как в прошлом ролике у меня сделали. Мне кажется, просто не хотят со мной ехать. Тоже имеют право, в принципе. Тачка дорогая, поездка дорогая, так что. Мы с блогерами едем, здрасте. Здравствуйте. Очень рад. Майбах такси. Не, Блогер очень крутой. Да. да, вот А прям, это та же машина, которую переклеивали, да? да. Блин, красавчик. Можно вам руку пожму? Спасибо. Спасибо, всего доброго. Я не знаю, но я тебе... Хорошие позитивные моменты. До свидания, всего доброго. Приятных клиентов. Да, спасибо большое. Ну, прям столько добрых слов. Я могу. Уважуха. Спасибо. 1800 рублей. Стоил заказ. На этом моменте... Сука, блин. На этом моменте нам снова кинула АП, поэтому расскажу следующий анекдот. Сынок спрашивает у папы. Папа, как я на свет появился? Аист принес. Эх, папа, вокруг столько красивых девушек, а ты аиста выебал. Ладно, пора с этим заканчивать, продолжаем просмотр. Вон, нам покомфортнее сзади, конечно. Расстегнуться можете? Да. Водички возьмите. Нет, это у меня на холод. Теплой водички возьмите. Ты там нормально ноги? Да, мне тут плохо А, ну да, там А можно, говорит, как бы не теплую, не холодную, а вот ну, такую, как бы, чтоб как бы сначала она как бы вот теплая была, а потом вот так резко раз и освежала. Можно так сделать? Блять. Ну ладно. Да-да-да, когда она пролетает, первый поворот, раз сразу и таким холодочком. Да, 25 и 67 градусов. Да, ох уж эти условности. А есть сухая вода? Ну, чтоб, знаете, вот сухость во рту была просто. Можно так сказать? Как тут массаж камней сделал, Там пульт. Где? Сейчас я найду его. Подождите, мне послышалось, чем массаж? Камнями? Как тут массаж камней? Я может, что не шарю? Чего? Массаж камнями, это, наверное, какая-то опция. Я человек простой, ребят. В Майбахах, ну, как бы, просто, ну, потом, когда-нибудь, но у меня массаж только есть, никакого. А, да, блин? Нет, ну, если бы кто-нибудь из подписчиков, особенно, знаете, с какой фирмы вот это вот, Якомото, Яхахами, там какой-то вот в аэропортах стоят вот эти кресла, сказал, ты знаешь, Леш, вот мы тебя так любим, знаешь, вот мы решили вот тебе вот всей Москвой скинуться, вот на, возьми, пожалуйста, креслице, вот там 500, оно с лишним тысяч стоит, да, возьми, пожалуйста, чтоб спинка не болела после долгих стримов, ой, вот тебе подарочек на 35 лет, я бы сказал, ну да, эх, вот бы, вот, ну да, конечно, угу. Да. Да ты я, блядь, сейчас раскатал, бам-бам-бам, бля, обалдеть. Ну, а вдруг? Не, а вдруг? Простаты. Чего простаты? О, Ягомучи, да, Гучи-мучи, вот это кресло, очень, очень дедушки. Там пульт. Сейчас я найду его. Что за админы токсики? Губу закати, массаж губы. А, да, губозакатывающую машинку. Бан, блядь. Но я сам не смогу это вам с пульта включить. А можешь вот, ну, взять камень с улицы и прям помассировать? Ну, только не по часовой, а против часовой.
Есть что ли искать? Вачилы мне, пожалуйста, литрушечку. Здесь искать? Нет. Очень плохо. Надо искать нам нужно. Я предлагаю, в следующий раз не нажираться, как Вот это вот. Cool story, Боб. Все такие, да-да-да, но в следующий раз, ну чисто жизнь. Нет, в следующий, вот просто в этот так получилось, но в следующий раз мы будем предельно аккуратны в алкоголе. Да, конечно, да. Да, да, хорошо, мужики, да. Да, все окей. В следующий раз. Да ёпт. сегодня нажать. Вот с помощью пульта включить. Включи, пожалуйста. А как я включу его сзади? Ну, сейчас выйду тоже. Не, ну я отсюда не увижу же, как там. Сейчас я остановлюсь. Давай я включу, похуй. Сейчас остановлюсь. Ну, там хуйню. Машина ехать. Экран включился, нет? Включился. Вот там вот так роликом щелкайте, доходите до сиденья, массаж, и включайте массаж, который нужен. Бок? Не, роликом крутите. Роликом, а где ролик? Ролика нет, братан. Ну, я же показал по центру там такой. Вот, что вы крутите. Он присоединился. Ну, массаж. Да. Вот, давай. Не, ну ладно, ребята отдохнули, ну чё. Говорит, процесс пошел. Что дальше делать? Если пошел, сидеть. Блять. Что, говорит, дальше делать? Что делать? Муравью приделать. Нихуя ничего не жужжит, я думаю. Ну, стоишь на этом, нет? Включить, что ли? Вот. Ну, что-то там, блядь, пытается. Но он там слабенький, он не такой, как это на массажном Ой, кресле. да? Ну. Новых, блядь, это попище, да? Не, одно и то же. Хуйня, да? Да. Ну, майку предлагают купить. За 4 миллиона рублей, блядь. В Москву может пригнать, да? Гонять, да, тебе? Майбах за 4 миллиона никому не нужен. Пошел этот. Двищ. По-братски, давай за 4 Майбаха. Ай. Без документов, правда, но ну, за 3 500. Я вам здесь снова обравлю звук, но по понятной причине, в принципе. Я предлагаю посмотреть на лучшие фотографии Алексея. Так, здесь Тара что-то пытается сказать. Люблю большие черные морковки. Я даже не знаю, что это может значить, но давайте продолжим. То есть, заметьте, все заказы даже на относительно небольшое расстояние, то есть где-то в пределах двушника, там, ну, 1700, 1800, 1900, вот так. Прям все вообще, прям подчистую просто. А сейчас давайте, наверное, подведем итоги. 299 километров, 14 часов на линии, но рабочих из этих 12, потому что я 2 часа там по своим делам ездил. Средняя скорость 21 километр, и машина кушала 14,5 литров. А общий мой заработок, я работал по промокоду, составил 33 700 рублей. Хвостик, 3700 уйдет на мойку и на бензин. Ну а 30-очку, ребятушки, я сегодня заварганил. Nice. А всем, кто смотрел ролик, желаю удачи и всем пока. Я не знал, если честно, что так все как бы неплохо. Ну, можно и потерпеть таких и пассажиров. Да, немножечко можно. У меня в городе зарплата 30-чка, но надо только порадоваться. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ну и поддержите тоже автора. Удачи.